телеканале Ингушетия информационная программа «Новости 24». В студии Амирхан Зортов. Здравствуйте. Высокое качество и экологичность – главное, чем может похвастаться продукция из Ингушетии. Последнее приготовление перед выставкой «Золотая осень». Я живу с этими детьми, этой школой, этой работой. Орден за заслуги перед Отечеством. Такой высокой награды удостоена учительница Малгобекской школы. Вокруг вакцинации ходит много слухов и домыслов. Одни считают, что они бесполезны и даже вредны, а другие, что это спасение для людей. Кто за, кто против и почему? Вакцинация вызывает все больше вопросов. Что на них отвечают врачи? Я больше всех люблю мостики, спагаты, отжимания. Это прежде всего польза для здоровья. В Насыркорте успешно функционирует секция художественной и спортивной гимнастики. Детям очень интересна эта сказка и попросили уже вот в одной из наших лицейских школ, а почему вы не поставите сестрицу Аленушку? История с добрым концом. Зрители ТЮЗа познакомились с любимыми героями из народной сказки. Глава Ингушетии в Москве обсудила с министром сельского хозяйства Мухаммадом Гагиевым последнее приготовление к предстоящей ежегодной сельскохозяйственной ярмарке «Золотая осень», которая откроется завтра в столице. В этом году наш Минсельхоз расширил ассортимент представленной продукции. Он состоит из 90 наименований мясомолочной, рыбной, фруктово-овощной, пчеловодческой продукции, зерновых культур. Преимущество продуктов из Ингушетии – это их высокое качество и экологичность. На выставке будут представлены также инвестиционные проекты республики, которые занимаются производством продукции в рамках реализации программы по импортозамещению. Более 30 федеральных инициатив и 10 проектов республиканских законов рассмотрели парламентарии на очередном заседании Народного собрания. В повестку дня вошли законопроекты, которые позволят увеличить доходную часть республиканского бюджета в будущем году на 100 миллионов рублей. В частности, это изменения в региональный закон об инвестиционной деятельности и законопроекты, направленные на стимулирование предпринимателей. Это заседание Совета стало особенным. Ровно год назад в этот же день состоялось первое заседание Народного собрания 6-го созыва. Зелимхан Евлоев официально вступил в должность спикера регионального парламента. Он отметил, что за этот год депутатскому корпусу удалось достичь определенных результатов в своей деятельности. Мы с вами провели большую работу по мониторингу действующего республиканского законодательства. И по результатам работы той комиссии мы признали некоторые законодательные акты Республики Ингушетия не действующими. В Малгобеке ведется реконструкция местного парка. Спустя более 50 лет, столько и существует это место отдыха, ремонт стал необходимым. Там прокладываются новые тротуары, устанавливаются спортивные площадки и обновляют скамейки. Кстати, просьба о реконструкции этого парка прозвучала в рамках программы «Диалог с народом». В прямом эфире телеканала главой региона было дано обещание о скором преображении городского сквера. Из города воинской славы Индира Манкиева. Задача благоустроить парк отдыха в Малгобеке легла на администрацию самого города. К выполнению поручения власти уже приступили. По партийному проекту единороссов парк потихоньку вдыхают вторую жизнь. Площадь зеленой зоны 27 гектаров. Самому парку уже больше полувека. И за все эти годы как таковых капитальных изменений здесь не было. Вот у нас будут заменены здесь столбы освещения. Новые, вы видели, которые у нас сейчас в центре города идут эти работы. Будет красивое новое освещение. Я думаю, что новые тротуары, мы здесь более 700 квадратных метров у нас будет сделано. Про новые поставим скамейки. Вот эти, видите, у нас идут сидят скамейки, люди бывают отдыхают. Но более-менее красивый вид такой. В рамках этой программы вот эти работы у нас будут проводиться. Местные жители, которые частенько здесь проводят свободное время, состоянием парка довольны. Всегда чисто и аккуратно, отмечают они. Вот только в холодное время на железные скамейки не сядешь. Впрочем, как отметили местные власти, замена старых деревянных на новые стала вынужденной мерой, так как те частенько ломали местные хулиганы.
После работы, после 5, после 6 я прихожу, гуляю. Мне нравится свежий воздух. Чисто, аккуратно. Мне очень нравится здесь в парке. Здесь очень красиво, свежий воздух. Здесь хорошо. А что бы ты нового хотела здесь? Ну, чтобы здесь новый асфальт был. Вон там новый асфальт сделали. Новые карусели, лавочки новые сделали, чтоб. Новые скамейки уже завезли, и не сегодня, так завтра администрация парка уже начнет работу по замене старых. Сегодня привезли 60, будет 60 скамей, и завтра начнем устанавливать их. В некоторых уголках парка уже видны преображения, проложены новые тротуары и установлены современные спортивные площадки, где каждый день занимаются любители здорового образа жизни самых разных возрастов. У нас здесь была встреча, значит, южноармейцев. Не только наши были, но и Северокавказского федерального округа. Присутствовал председатель правительства. Вот мы к этому приезду, к этому моменту тоже эти работы здесь велись. Значит, укладку сделали нового тротуара. Вы знаете, там у нас спортивная площадка, красивая поляна. Вот на этом месте у нас состоялась эта встреча юноармейцев. Вот такие работы у нас на сегодняшний день вот здесь в парке проводятся. Такой же новый тротуар тоже у нас уложили в районе, где у нас находится краеведческий музей. Укладку там тоже сделали нового тротуара. Еще один вопрос от малгобекчан по поводу того же парка. На этот раз горожане хотят возродить старые народные традиции, а именно вывод невесты на родник. Проблема в том, что в городе нет места для проведения обряда. Сразу же после обращения к главе республики на программу «Диалог с народом» о том, чтобы создали в Малгобекском парке место для традиционного вывода невесты на родник, администрация города приступила к реализации данной идеи. И сегодня, как мы видим, работы ведутся полным ходом. Сейчас рабочие сооружают железный каркас строения. В скором будущем здесь появится искусственный водоем. Прилегающая территория также будет благоустроена в духе национальной культуры. Стилизованный водопад, который будет с небольшим фонтаном внутри и еще с речкой, которая будет с двух сторон будет стекать, 2 ручейка, обтекать его. То есть как бы по ингушской традиции, да, девушка должна прийти сюда, набрать кувшин воды и потом отнести, да, напоить своих родных. И мы пытаемся воплотить эту задумку, чтобы она была как можно более приближенная к натуральной, к природной. Это будет все обложено натуральным камнем. Впрочем, осенние краски без участия человека полностью преобразили старый парк. Несмотря на погоду, здесь царит своя теплая и уютная атмосфера. А реконструкцию планируется завершить уже в будущей весне. Индира Манкиева, Рамзан Зурабов, Новости 24. В администрации Магаса прошел плановый прием граждан. Главы столицы, заявители обращались с вопросами трудоустройства. Причем работу в столице ищут не только горожане, но и жители разных населенных пунктов республики. Мэр города таких посетителей заверяет, что рабочие места как в администрации столицы, так и в других учреждениях Магаса есть. И главная компетентность заявителей. Интересовались обратившиеся и вопросы санитарного состояния города, его благоустройства. Пенсионеры, многодетные и малоимущие семьи чаще обращаются с жилищными проблемами и просьбой об оказании материальной помощи. Я считаю, что в любое время, когда есть такая возможность, надо с людьми общаться больше и стараться исполнять все те их пожелания, даже требования, потому что это и наша обязанность, наш долг. Депутат Госдумы Юша Газгиреев проверил, как реализуются средства, выделенные на закупку аппаратуры для Икажевского дома культуры. Субсидию выделили в рамках реализации одного из проектов «Единая Россия». Юша Газгиреев пообщался с коллективом культурного учреждения и ознакомился с условиями, в которых они работают. Материал Заремы Евлоевой. Теперь у работников культурного учреждения есть возможность работать с профессиональной аппаратурой, а местные артисты готовы покорять слушателей не только в масштабах села, но и достойно выходить на региональный уровень. Финансовую поддержку местному ДК оказали единороссы. Работа проводится совместно с региональным Минкультом. Было закуплено оборудование, это акустика, это микрофоны, радиомикрофоны и шнуровые микрофоны, стойки для них. То есть тем самым, скажем, полный набор, полный комплект для проведения каких-то концертных мероприятий.
Депутат Госдумы Юша Газгереев приехал лично убедиться в реализации проекта. Это только первая ласточка. В течение следующих 3 лет, пока будет реализовываться программа, в Ингушетии планируют охватить 5 домов культуры. Депутат оценил и состояние самого здания, которое нуждается в капитальном ремонте. Он запланирован на ближайшее время, но уже по программе развития культуры и туризма. Пользуясь случаем, Газгереев пообщался с местными жителями и учителями школ. Идет поставка оборудования, ремонт домов культуры, строительство малых театров. Это достаточно большая программа. Но самое главное, что радует, уже этот проект начали исполняться, они начали приносить свою пользу. Еще одна тема встречи – год экологии. Региональный координатор экопроекта «Сделаем вместе» рассказал об экологической ситуации в регионе. Ликвидированы почти 100% стихийные свалки бытового мусора, стихийные свалки коммунальных отходов, твердых бытовых отходов. Здесь же отметили победителей всероссийского конкурса «Сделаем вместе». Подарки и грамоты получили лучшие в номинациях «Эко-лидер» и «Эко-плакат». Не оставили без внимания также педагогов, которые прививают детям любовь и уважение к природе не только в год экологии. Выработать экологическую культуру у детей, я считаю, это самое важное. Вот если человек экологически воспитан, у него выработана экологическая культура, я думаю, с экологией будет все в порядке. Качественное профессиональное оборудование играет важную роль в деятельности любого культурного центра. Теперь коллектив с большим нетерпением ждет обновления самого ДК. Ведь в творчестве и искусстве все должно быть прекрасно. Зарема Ивлоева, Рахман Цуров, Новости 24. Учительница одной из малгобекских школ Хадижат Богатырева оказалась в списке отличившихся. За трудовой успех ее наградили медалью ордена за заслуги перед Отечеством 2-й степени. Соответствующий указ был подписан главой государства. Эта награда пополнит большой список достижений ингушского педагога. Хадижат – заслуженный учитель и почетный работник страны, дипломант Ассамблеи народов России, победитель всероссийского конкурса «Лучший учитель». Слово нашему корреспонденту. Тема нашего урока – «Сцепленное наследование. Закон Томаса Моргана». Хадижат Богатырева на своих уроках полностью приковывает внимание детей. На педагогическом поприще она трудится уже 25 лет. За это время Хадижат научилась находить подход к любому ребенку, тем более, если его нужно подтянуть в предмете. Уроки для нее не просто занятия, а маленькая жизнь, которую она проживает вместе со своими учениками. Я живу с этими детьми, этой школой, этой работой. Это самое основное сейчас. Желательно, чтобы дети получали качественные знания, чтобы они были воспитаны, чтобы были толерантны. Над этим работаем. Глава государства наградил Хадижат медалью ордена за заслуги перед Отечеством 2-й степени. За большой вклад в развитие науки, образования, подготовку квалифицированных специалистов и многолетнюю добросовестную работу. Такая высокая оценка ее труда для нее значит очень многое. Не было такого удивления у меня, когда заслуженного Российской Федерации получала победителя конкурса «Лучший учитель России». Ну, здесь, конечно, было удивление. Я благодарна всем, кто заметил мой скромный труд. Заслуженный учитель и почетный работник страны, дипломант Ассамблеи народов России, победитель всероссийского конкурса «Лучший учитель». И это далеко не все достижения Хадижат Богатыревой. Окончив на отлично химико-биологический факультет Чечено-Ингушского университета, Хадижат Яхьяевна несколько лет трудилась в Малгобекской 18-й школе, выпускницей которой и является. А последние 20 лет она отдает всю себя учащимся 3-й школы. Хадижат Яхьяевна преподает нашему классу уже 3-й год. Мы знаем ее как доброго, но в то же время требовательного учителя. Я считаю, что это профессионал своего дела. Она доступна, интересна, излагает материал. Таким образом, она привила интерес к биологии у всех школьников, которым она только преподавала. Она очень доходчиво объясняет, мы всегда понимаем то, что она говорит. И на следующий урок можно не подготавливаться практически, потому что она объясняет практически всю тему, и отвечать на уроках бывает просто. К этой профессии Хадижат шла еще с детства целенаправленно. Большую роль в этом выборе сыграли ее учителя. Интересно с детьми работать. Я всегда была, в те годы были вожатые. Мы ходили в младшие классы, занимались, что-то с ними делали. Мне всегда это было интересно, я этим занималась.
Хадижат Яхьяевна – часть дружного школьного коллектива. За время работы здесь успела найти общий язык с каждым и зарекомендовать себя как ответственного и добросовестного специалиста. Высококвалифицированный учитель, который прекрасно знает свой предмет, психологию детей, любит свою работу. И я считаю, что все награды, которые ею получены, заслужены большим трудом. Профессия учителя сложная, признается Хадижат. На вопрос, что нужно сделать, чтобы добиться такого высокого уровня и стать действительно профессионалом в педагогической сфере, Хадижат Яхьяевна отвечает. Без любви к детям никаких планов, никаких он выполнить свои, ничего у него не получится. Первое – это, конечно, любить детей. Мака Келиматова, Магомед Урусханов, Новости 24. Вакцинация детей и взрослых. Раньше эта процедура казалась вполне естественной и не вызывала никаких вопросов, тем более недоверия у людей. Но с некоторых пор все изменилось. Все чаще родители против вакцинации своих детей. А врачи в ответ заверяют, что вовремя не привитый ребенок или взрослый человек становятся уязвимыми перед различными вирусами. Репортаж Лейлы Гайсановой. Я сама мать, и своего ребенка я вакцинировала. Я за прививки. Все привиты, отрицательных, ничего отрицательного нету. А своего ребенка я не прививаю. Я отказываюсь от этих прививок. Вокруг вакцинации ходит много слухов и домыслов. Одни считают, что они бесполезны и даже вредны, а другие, что это спасение для людей. По данным Всемирной организации здравоохранения, в России 11% родителей отказываются прививать своих детей не только от вирусов, но и от тех болезней, которые перестали быть смертельными именно благодаря вакцинации. Не секрет, что отношение родителей к современным прививкам принципиально разное. Большинство мам и пап выступают за вакцинопрофилактику. Но есть и те, кто с этим в корне не согласен. Родители, которые в свое время сами прививались, делать прививку своим детям не хотят. Безответственностью такую позицию тоже не назовешь. Скорее, это своеобразная забота о ребенке. К примеру, Люда Кокорхоева категорически против вакцинации. По советам врачей, она сделала прививку АКДС своему годовалому сыну. Мы месяц пролежали в больнице. И с тех пор он у меня слабенький, болеем часто. Вот почему я отказываюсь от этих прививок. А Малика Арчакова – мать 5 детей, и каждого ребенка она прививала в соответствии с календарным планом прививок. И ничуть не пожалела. Потому как во время эпидемии ветрянки и кори ее дети не заболели, в отличие от непривитых. Сейчас она привела младшего сына, чтобы сделать очередную вакцинацию кори, паротита и краснухи. Действительно, они защищены от этих инфекций. Это, наверное, очень важно для всех мамочек. Самое важное для нас, чтобы дети наши не болели. Вакцина тоже может дать осложнения, как и любой препарат. Но если ребенок привит, например, от краснухи или той же кори, то вероятность, что он заболеет, 1 к 40 тысячам, а если нет, 1 к 300. И если все же заболел, то, как правило, перенести болезнь привитому легче. Девочка, которую я не прививала, очень сильно заболела корью, очень сильно. И на самом деле перенесла болезнь очень тяжело. Все симптомы были, да, вот на лицо. А вот мальчик, которого я прививала вот от этой кори, он у меня на ногах, все нормально. Среди детей, которым не делали прививку от полиомиелита, есть и заразившиеся. Их родители некогда подписали отказ от вакцинации. Диагноз полиомиелит но подтвердить диагноз. Анализ да яхтайцар он анализ хеждет, а так лечение ждет он мяхидецар. Наблюдать тут лучше. А что прививки? Прививки же я А здесь отказ от прививки, что нас не цацишь дуценде. Еще один важный вопрос. Может ли прививка нанести вред здоровью человека? Безусловно, может. Но со слов специалистов это необходимый риск. Зная, какие тяжелые последствия вызывает сама инфекция, то, конечно, врачи делают выбор в пользу прививок. Опасность заболевания, от которого мы проводим эту вакцинацию, и те симптомы, которые, значит, бывают после проведения профилактической прививки, это, конечно, большая разница. Медики утверждают, после вакцинации организм будет готов к встрече с вирусами. Чтобы исключить осложнения от прививки, каждого пациента осматривает врач-терапевт, а детей педиатр. Измеряется рост, вес, окружность головы, груди, измеряется температура ребенка. Есть какое-либо острое заболевание, аллергическое заболевание. Если нет противопоказаний, ребенок идет на вакцинацию.
Но несмотря на усилия врачей, сторонников антипрививочного движения становится все больше, и связано это с факторами оказания медицинской помощи. По словам некоторых родителей, нет должного отношения к самим прививкам, и что чаще всего можно услышать: откуда я знаю, что они туда добавили. При этом ознакомиться с аннотацией и посмотреть, как же их хранят, приходят единицы. А сделать это по закону может любой желающий в мини-центре хранения вакцины. Мы просто приглашаем, пожалуйста, спуститесь в любое время. От 9 часов до 18 часов они имеют полное право прийти, посмотреть. Может любой из этих родителей взять вакцину, в любую лабораторию Российской Федерации отдать на пригодность. Согласно закону, врачи обязаны объяснить пациентам все противопоказания, возможные последствия и предъявить сертификат. А врачи не всегда проводят необходимый предварительный осмотр, и родители порой не знают, что им делать, если на прививку появилась реакция. Бытует среди жителей и мнение, что вакцинировать людей неправильно и с точки зрения религии. Не считаются прививки запретными. То есть человек, если хочет сделать прививку своему ребенку, он может сделать. И, может быть, он посчитает нужным сделать прививку, так как он несет ответственность перед Всевышним Аллахом за своих детей. Это его право, он имеет право сделать. Но если человек не хочет делать, это тоже его право. Врачи уверены, осложнения при болезнях намного серьезнее. К примеру, коклюш – это высокий риск воспаления головного мозга. Корь – 5% инвалидности. При дифтерии же каждый 10-й больной умирает. Попытки врачей высказаться за прививки никто не оспаривает. Да, прививки нужны, но нельзя автоматически лишать человека права выбора, тем более, что имеет место быть врачебная ошибка, а отвечает за все родитель. Нужно разъяснять людям все за и против, чтобы они осознанно сделали свой выбор, а родителям нужно грамотно подходить к вопросу вакцинации. Лейла Гайсанова, Мухаммед Миржоев, Магомед Урусханов. Новости 24. С 1 января будущего года планируют увеличить среднегодовой размер пенсии по старости на 3,7%. Такое заявление сделали на сайте правительства России. Законопроектом предполагается провести индексацию страховых пенсий и финансовых выплат к ним для неработающих пенсионеров. Среднегодовой размер страховой пенсии по старости в новом году увеличится до 14 137 рублей, составит более 160% прожиточного минимума пенсионера. Минфин сообщил, что индексация будет проводиться только для неработающих пенсионеров, а для работающих предусмотрен рост реальных выплат, который превысит рост инфляции и продолжится в 2018 году. В крестьянско-фермерском хозяйстве Хашагульгов собирают урожай, уборка проходит без вмешательства специальной техники. Как считают аграрии, картофель нужно собирать вручную, так он не будет портиться. Таким образом, они уже собрали урожай с нескольких сотен гектаров. За ходом полевых работ наблюдал наш корреспондент. В этом году не подвела погода. Осенние дни выдались холодными, но солнечными, и дождей практически нет. На уборку картофеля вышли несколько сотен человек. И работают тут целыми семьями. В основном это жители ближних сел и республик. Здесь люди могут не только заработать, но и запастись картошкой на зиму. Чем больше работы, тем лучше, говорит Зарема Бисултанова, которая приехала из соседней республики. Картошка очень вкусная. Очень хорошая. Каждый год ездим. Спасибо братьям-ингушам за работу хорошую, позитивную. Молодежь очень радуется. В общем, так хорошо. Комбайн здесь не используется. Кроме того, при уборке вручную картофель меньше портится. По словам фермера Амирхана Хашагульгова, ему удалось собрать картофель с 270 гектаров. Остается еще 160 гектаров. Урожаем доволен и погодными условиями тоже. Надеется, что до конца октября закончат сбор. Сорт дикхания джуаха. Это до 35 анхетсунер дахадит деяну именно у поляс. Дикхания уз квартал. Хал хохан мет герт, а хохан уж мет квартал дикхул. Цабаху гуус. Цабасак халуква вот переборка варится. 200 человек общий устахан. اشت بالله проблемы астун жуа дух адам хад дуатkum уз хагули квартал. Дик дабот бол халя хаштай пар долждат. Не мелкая и не крупная, про такой картофель говорят отборная. На заготовительной базе часть урожая отбирают на семена, остальное идет на продажу. От покупателей нет отбоя, приезжают даже из других районов Ингушетии. Мадина Тахтарова работает в этой бригаде только первый день. По ее словам, она очень довольна работой и коллективом. В день каждый фасовщик успевает собрать 20-25 мешков. Сортируется картошка на 2-3 сорта. Первый сорт едовая, вот она крупная, второй сорт
чуть вот прелая, вот видите, вот это вот срезается, но она идет как второй сорт, и у нее отдельная цена. А третий вот семенная картошка. Семенную картошку они ее убирают на склад, укрывают сеном и на весну уже на поле вывозят сажать. Скоро картошка будет собрана со всех полей. Раньше в продаже было больше импортного картофеля и, соответственно, цены были выше. Но фермеры Ингушетии готовы обеспечить основными видами овощей не только республику, но и поставлять их во все регионы Северного Кавказа. Мака Келиматова, Фатима Галаева, Сурху Кусиев, Новости 24. В Совете Безопасности провели беседу с жителем селения Сыгапши Магомедом Медовым. Молодой человек оставил провокационный комментарий в Инстаграм в одном из новостных пабликов о статье встречи главы республики с секретарем Совета Безопасности региона, где обсуждались противоправные действия жителей Беслана в отношении уроженцев Ингушетии и Чечни под видом борьбы с наркоманией. Магомед Медов в своем комментарии резко высказался о действиях властей. В Совбезе с молодым человеком провели профилактическую беседу и напомнили, что за клевету и необдуманные поступки, порочащие честь и достоинство других, грозит уголовная ответственность. Одежда и другие товары, сделанные руками заключенных, могут появиться на прилавках магазина. В России решили зарегистрировать товарный знак «Сделано в тюрьме». Ежегодно ФСИН выпускает товары на 50 миллиардов рублей и давно уже успела выйти на новый уровень. И так как и продукция до этого времени была доступна лишь сотрудникам МВД и Минобороны, ведомство решило это исправить и выпускать свой товар под брендом «Сделано в тюрьме». Сотрудники исправительных учреждений надеются, что продукция обязательно привлечет клиентов и будет востребована, ведь это не просто товар, а материальное воплощение шагов арестантов по пути исправления. Тем более, что комплект постельного белья, шитый заключенными, по качеству ничем не уступает тем, что продаются в магазинах. Тянуть носочек, подтягиваться на брусьях и вставать на мостик. Эти, на первый взгляд, легкие упражнения осваивают в самом начале своего обучения воспитанники секции художественной и спортивной гимнастики. В основном занятия посещают дети дошкольного возраста, и, по словам тренеров, ребята легко справляются с этими непривычными для нашего региона видами спорта. Мария Мистоева продолжит. В этом зале усиленно занимаются юные гимнасты. Самым младшим из них 3 года, а старший учится в начальных классах. Желание и усердие этим мальчишкам не занимать. Многие атлеты еще и разговаривают-то не совсем внятно, но уже разбираются в различных спортивных упражнениях. Я люблю делать шпагаты, еще мостики. Я больше всех люблю мостики, шпагаты, отжимания. Спортивная гимнастика – это отличный трамплин и старт для любого вида спорта. Здесь мальчиков развивают физически, учат быть ловкими, быстрыми и смышленными. После такой подготовки ребятам с легкостью покорится любой вид спорта. А те, кто решит посвятить себя исключительно гимнастике, войдут в ингушскую сборную, которая будет представлять республику на различных соревнованиях. Главное – есть потенциал. Есть, конечно, перспективы большие, хорошие ребята есть, конечно. И родители с желанием ходят, и дети с желанием. Мы стараемся делать так, чтобы у них было больше мотивации, чтобы стремление было к чему-либо. Мы показываем и видео, и фотографии, и сами демонстрируем. Они должны видеть наглядно, что от них требуется. Тренировки, растяжки, ссадины и боли в мышцах – все как у любых спортсменов, а порой усталость и даже слезы. Во дворце спорта гимнастикой могут заниматься не только мальчики. Девочки здесь занимаются художественной гимнастикой. Ленты, мячи, обручи – в этом зале предпочтение отдается изяществу и гибкости. Самым маленьким гимнасткам всего по 3-4 года, но отношение к спорту уже серьезное. Дарина Зязикова ходит на тренировки почти с самого открытия секции. Вначале мне было иногда тяжело, но потом у меня потом все получилось, когда я много раз тренировалась. В школе ты рассказываешь одноклассницам, может, показываешь, что умеешь? Они просят показать на физкультуре шпагат, боковое равновесие, стойку, много чего. Рабия Бекова пока не пропустила ни одного занятия. Упорство и желание обладать идеальной осанкой выдвинули девочку в ряды лучших воспитанниц секции. Мне нравится сейчас делать шпагат больше всего. У меня он получается лучше всех. Молодец. А вначале не было сложно?
Нет, мне наоборот интересно было. Мне понравилось ходить сюда. Казалось бы, художественная гимнастика для региона – вид спорта новый, но всего за несколько месяцев набралось более 200 воспитанниц. Мамы не мечтают, что их девочки будут блистать на олимпиадах. Для них главное – прочный фундамент здоровья. В начальном этапе художественная гимнастика развивает все группы мышц. Мы даем упражнения, которые развивают гибкость, выносливость, укрепляют мышцы осанки, укрепляют мышцы ножек, у кого есть какие-то проблемы, например, плоскостопие. Опытные тренеры уверяют, стержень, заложенный на раннем этапе, каждая воспитанница и воспитанник пронесут через всю жизнь. Мария Мюстоева, Майрбек Миржоев, Новости 24. Добро побеждает зло. Так случилось и в народной сказке «Сестрица Аленушка и братец Иванушка». По ее мотивам поставлен спектакль, которым актеры ТЮЗа открыли театральный сезон. Премьера прошла в присутствии преданных зрителей театра. Об их эмоциях и немного о сюжетной линии постановки Мадина Пугоева. Иванушка! Аленушка! Аленушка! Погляди, как я ловко в городки выбиваю. Пойдем, посмотришь. Персонажи этой сказки хорошо знакомы и детям, и взрослым. Классическая история о том, как добро побеждает зло, и неоспоримый факт, ставший моралью для юных зрителей. Старших нужно слушаться. Чего, собственно, не стал делать главный герой сказки Иванушка. Испив воды из лужицы, мальчик превращается в козленочка, а чуть позже зрители знакомят с купцом, который женится на Аленушке, и злой ведьмы, обманувшей ее и утопившей в речке. Пока зритель наслаждается представлением, по ту сторону сцены разворачивается настоящее шоу. Во время спектакля актеры управляют куклами, озвучивают персонажей, передвигают декорации и меняют фон. Один и тот же человек может играть сразу несколько ролей. Руками виртуозного кукольника Баба-Яга, к примеру, превращается в ворона. Такие перевоплощения совсем незаметны для юного зрителя. В примере спектакля актерская труппа обновила реквизиты для представления. Новые куклы смастерили по старинке. Своим героем актер управляет с помощью специального механизма. Сначала, естественно, отливают из гипса. Ну, на пластилине или на чем-нибудь отливают из гипса, потом в гипс клеют вот эту бумагу и голову делают. Глазки внутрь уже механизм вставляется туда, вовнутрь. Глаза работают от этого, иногда ротик. Ну, тут уже есть механизм, который вставляется в голову. А так дальше уже поролон, одежда обычная, ткань. Вот так вот и создается наша кукла. Гибкие руки и постановка голоса актера способны оживить любого персонажа. В руках кукловода игрушечная копия героя словно превращается в живого человека, а красочные декорации и яркое шоу придают происходящему эффект реальности. Детям такое представление пришлось по душе. Смех, удивление, симпатия к положительным героям и невольное негодование по отношению к отрицательным. Эмоции у юных зрителей меняются на глазах. Мне понравилась Аленушка, потому что она большая и красивая. Мне не нравится Баба-Яга, потому что она злая и недружелюбная, неприветливая, хочет забрать Иванушку. Если до сих пор театру юного зрителя предпочтение отдавали национальной драматургии, то в этот раз актерская труппа решила добавить в свой репертуар русскую классику. Об этом главного режиссера попросили сами дети, а желание зрителей для театралов, как говорится, закон. В последнее время мы встречаемся со школьниками, в школах после спектаклей, и детям очень интересна эта сказка. И попросили уже вот в одной из наших лицейских школ, а почему вы не поставите «Сестрицу Аленушку»? Им нравится этот Иванушка, который озорной такой балванный мальчик, который, наверное, соответствует ихнему возрасту. И мы прислушались к этому, и вот сегодня этот спектакль на сцене. Детям на примере персонажа сказки показали, сколько опасностей таит в себе окружающий мир, к чему приведут козни и интриги. А в финале, как и ожидалось, добро торжествует. Козленочек превращается в мальчика, а злую ведьму прогоняют из города. Легкое и в то же время эффектное выступление кукольников получилось ярким и запоминающимся. Мадина Пугоева, Рамазан Зурабов, Новости 24. Ирландскую тюрьму на острове Спайк признали лучшей достопримечательностью Европы. Здание обошло по популярности Римский Колизей, Букингемский дворец и даже Эйфелевую башню. Тюрьма, прозванная ирландским Алькатрасом, одно из самых знаменитых мест в мире. Комплекс зданий был построен еще в VI веке. Позже его переоборудовали в крепость, где собирали заключенных перед высылкой в Австралию. Тюрьма работала до 2004 года. В прошлом году там провели реконструкцию. Местный Алькатрас стал настоящей достопримечательностью.
популярностью. В основе популярности лежит легендарный побег 3 заключенных в июне 1962 года. Это была единственная удачная попытка за всю историю существования Алькатраса. Сбежавших так и не поймали. Посетителям, кроме стандартных экскурсий, предлагают также провести ночь в одиночных камерах, где ранее содержали особо опасных преступников. В Европе старые тюрьмы часто переделывают в что-то новое. Например, в Италии из старых тюрем собираются сделать отели и резиденции. Это были все новости на сегодня. Всего доброго.